Всем привет! Короче, на самом деле фон это не сильно новогодний, да, но просто белая стена, она нас сойдет. Для более новогодней атмосферы тут как бы кола. Сферы закроют. И леденец. Короче, ребята, суть в том, что сейчас Новый год. Я бы снимала на фоне елки, камина, там, огоньков, но просто там сидят как бы my family. Поэтому я не в силах, сори. Видео немного глупое, пусть это может быть бессмысленно, но я бы просто хотела поздравить вас всех с наступающим Новым годом и пожелать вам счастья. Только что моя сестра сверила леденец. Да, можно сказать, я слышу, что у меня на заднем фоне все кричат, все друг друга поздравляют, меня, наверное, даже вообще не слышно. Но я бы просто хотела вас поздравить с наступающим Новым годом, пожелать вам счастья, здоровья, всего-всего-всего самого наилучшего. Благополучие, добра, просто вот, исполнение всех ваших желаний, чего вы желаете, чтобы у вас все сбывалось. Чтобы вы добились всех своих целей, поставленных в 2016, да, все будет классно, просто я не знаю. У меня сейчас мысли переполнены, потому что остался буквально час до 2016-го, а мне еще столько всего надо сделать, за стол даже еще ни разу не села, понимаете? А я хочу кушать. Ну, я просто, серьезно, я очень хотела поздравить вас с наступающим Новым годом и пожелать вам всего-всего-всего-всего-всего. Даже сказать ничего адекватно не могу, потому что просто это моя сестра. Привет. На самом деле, просто башка взрывается, потому что все суетят, все бегают, все прыгают. Только что мимо меня мама, раз два, пришла моя мама. Просто такая суета. Я не знаю, я не могу понять. Это Новый год. Это классно. Я сниму видео и пойду кушать. И сорян, что на камеру бука, потому что я пока бы настроила, прошло бы 1000 миллиардов лет. Уже не по теме, просто с Новым годом. Счастья, добра, здоровья, всего-всего-всего-всего, то, что я пожелала раньше, пожелала сейчас. И простите, что я мотаю руками, просто эмоции реально на пределе. Люблю вас и удачи в ваших процветаниях с 2016-м. Просто вот вам немножко новогоднего, новогодней чатки чуть-чуть. Простите, пожалуйста, за это видео, простите, честно, простите. Просто